Здравствуйте. Добрый день, слушаю вас. Скажите, у вас есть что-нибудь от кашля? Ну, конечно, у нас много разного. У вас какой кашель? Сухой, мокрый? Нет, вы не поняли. Кашель не у меня. Кашель у моей супруги. И знаете, какой-то странный. В смысле? Ну, он всегда начинается во время секса. Странно. Послушайте, а может вы своим этим достаете ей до... И что ж теперь делать-то, а? Извините. Извините, я просто невольно подслушала ваш разговор. И, это не очень удобно. Мне кажется, я могла бы вам помочь. Вы знаете, вы запишите мой номер, наберите в любой удобный для вас день, или вечер, например, утро. Молодой человек. А чего тянуть-то? Я легко могу вам помочь. Я живу по соседству. Дорогой мой, говорю, слушайте их. Я врач. И кто, как не я, сможет помочь вам разобраться в таком деликатном вопросе? Пойдемте. Пойдемте. Отойдите. Я госпитализирую его. Я так давно